Я пока посмотрю на камин в 4К. Хорошо посидеть у камина. А что ты там смеешься? А, романтично, да. Иди со мной посиди у камина. Иди ко мне. Давай, пирожочек, давай, садись, садись. Посидим у камина. Погреемся. Что-то жарко. Жарко? Да. Это не от камина. Это мой хуй горячий. Да! Да, бич! Тепло деда. Да, да, да. Тепло деда. Слышала историю? Я только слышала, что деды воняют. И это факт. Деды воняют, но... Блять, ну чё сразу воняют? Ну, типа, специфически. Ну и то, это мне надо целый день потанцевать. Вот я тебе покажу, что такое деды воняют. Давай устроим челлендж. Я 6 дней не моюсь. Потом делаю тебе бутерброды. Ну, лосось и творог. Булочка, сделай кофе. Сибак. Мак! Да! Да нахуй! Мы из богатой семьи. Мы пьем только мак кофе. Где пачка стоит, наверное, от силы 20 юаней. А внутри там сколько пакетиков. Блять, я вам сейчас... А ну подожди, принеси одну Старбаксину и принеси упаковку мака. Сейчас я вам проведу небольшую параллель, но вы проржете с этого. Вот настолько детство запало у меня в голове, и у нас складывался, а мы это с Алиной тоже обсуждали, стереотип, что мак-кофе для меня раньше это было кофе для богатых. Хотя, ребята, сейчас не пачка, не пачка. Я достаю один пакетик Starbucks кофе карамельного латте. И вот это примерно одна цена. Ну, понимаете? Ну, примерно одна цена. И что вы думаете, от чего я до сих пор тащусь и пью? Я вот это обожаю, вот эту химию ебаную, понимаете? Натуральный кофе, блять, из сортов там каких-то бразильских, блять, зерен, которые собирали там бородатые женщины. Нет. Мак-кофе. Порошковую хуету я люблю. Понимаете? Спасибо. А нахуя ты принесла? Я ж мог так рассказывать. А зачем показывать это все было? Попросил. А. Ну долбоеб, шо. Так, ладно. Все насмотрелись на костер, блядь. Неинтересно. А, ты смотришь, да? Так, ребят, еще чуть на костер посмотрим.